Удар по Запорожью, 30 пострадавших, масштабное отключение тепла в нескольких регионах России. Ученые говорят о крупном выбросе на солнце. Всем привет, это новости «Воздух» на Ходорковский лайв. Подписывайтесь, ставьте лайки, мы начинаем. Российские военные снова ударили по Запорожью в Украине. По городу бьют почти ежедневно. Целью атаки стал энергетический объект, а затем жилые дома. Ранен 31 человек, в том числе двухмесячный ребенок, спасатели и энергетики. Один мужчина погиб, 22 пострадавших попали в больницу. Более 20 тысяч человек остались без электричества, 17 тысяч без отопления. Всего за ночь, по данным воздушных сил ВСУ, Россия выпустила по Украине 92 беспилотника и 4 баллистические ракеты «Искандер». В России Минобороны сообщила о 4 украинских дронах, сбитых в Белгородской области. Власти этого региона сообщили, что будут отселять людей из приграничного села. Даже по их мнению, там стало слишком опасно. Речь идет о селе Терезовка Шебекинского округа. Жителям еще 4 сел Белгородского округа пообещали компенсации за аренду жилья. Правда, частичные. Тем временем Россия отправляет на фронт новую партию солдат из Северной Кореи. По данным издания «Нью-Йорк Таймс», которое ссылается на источники в Пентагоне, они поедут на войну в ближайшие 2 месяца. BBC, в свою очередь, пишет, что на фронте умерли, получили ранения или попали в плен уже 4 тысячи северокорейских военных. Из них около 1000 погибли в боях. По данным издания, всего Россия отправила на фронт 11 тысяч граждан КНДР. Продолжаем тему войны. Президент США Дональд Трамп пригрозил России полным торговым эмбарго в случае отказа от сделки по Украине в ближайшее время. Напомню, что Трамп неоднократно обещал быстро разрешить украинский конфликт. И вот теперь, через несколько дней после инаугурации, он заявил, что войну в Украине можно завершить легким или трудным способом. И легкий способ всегда лучше. При этом президент США описал второй способ выхода из ситуации. В случае отказа Москвы закончить войну он введет санкции на все товары, которые Россия поставляет в США и другие страны. Обо всем этом он заявил в соцсети Trust Social. Успокойтесь сейчас и остановите эту нелепую войну. Дальше будет только хуже. Если мы не заключим сделки, причем скоро, у меня не останется выбора, кроме высоких налогов, тарифов и санкций на все, что Россия продает США и разным другим участвующим странам. Давайте покончим с этой войной, которая никогда бы не началась, если бы я был президентом. При этом в начале своего заявления Трамп отметил, что не хочет нанести вреда России и любит российский народ. И напомнил о потерях Советского Союза во Второй мировой войне. В то время как Дональд Трамп настаивает на прекращении конфликта в Украине, Владимир Путин обеспокоен перекосами в российской экономике военного времени. Об этом сегодня пишет Рейтер со ссылкой на 5 анонимных собеседников, знакомых с ситуацией. По словам одного из источников, Путин осознает, какое давление война оказывает на российскую экономику, которая сейчас страдает из-за нехватки рабочей силы и высоких процентных ставок. Кроме того, как сообщает издание, Путин считает, что основные цели войны уже достигнуты. Это контроль над территориями, которые соединяют Россию с Крымом, и ослабление украинской армии. Из-за проблем в экономике часть российской элиты хочет закончить войну через переговоры, сообщает агентство. В Заполярье по-прежнему остается без тепла целый поселок в минус 50 градусов. О ситуации в Хатанге Красноярского края стало известно накануне. При этом жители замерзают минимум с 19 января. В аномальные морозы у них случилась поломка на единственной котельной. В квартирах максимум 4 градуса тепла. Люди ходят дома в уличной одежде и обуви. В кранах замерзает вода, лед на окнах и дверях. Сегодня местные власти впервые прокомментировали аварию. Они обвинили во всем жителей, мол, те сливают воду из батарей. И только поэтому в их квартирах холодно. И заявили, что в местном доме культуры, детском саду и 4 домах уже тепло. Жители утверждают, что это не так. Ранее чиновники сказали, что люди недостаточно утеплили квартиры. Еще одна авария в Новосибирске. Там отключения продолжаются 4-й день подряд. Сначала в одном районе дома остались без отопления, потом в другом, затем отключили электричество. Сегодня без тепла остались 20 многоквартирных домов и социальные объекты в крупном селе Криводановка под Новосибирском. Идут аварийные работы. Масштабное отключение ждут и жителей Омской области. Там в морозы отключат газ в 4 селах из-за аварии. По ночам там ожидается 30 градусов мороза. А в Москве прорвало трубу с горячей водой. Кипяток залил несколько улиц и проезжую часть. И скорая, там, наверное, кого-то ошпарило. Вообще ужас.
Инцидент произошел на востоке Москвы в районе Гальянова. Поздно вечером сразу в 2 местах лопнула труба центрального отопления на Уральской улице. В нескольких домах пропало тепло. Улицу перекрыли, начались работы. Предварительно люди от кипятка не пострадали. Машина взорвалась на ходу в Набережных Челнах. Об этом сообщил телеграм-канал 112. По предварительной информации, в автомобиле взорвался газовый баллон. Окончательные выводы будут сделаны после экспертизы. Водителя с травмами доставили в больницу. И к другим происшествиям в США начался новый пожар в округе Лос-Анджелес в Калифорнии. Об этом сообщила пресс-служба Департамента лесного хозяйства и пожарной охраны штата. Пожар Хьюз начался утром 22 января и затронул округа Лос-Анджелес и Вентура. Власти штата эвакуируют более 30 тысяч человек. Еще 23 тысячи получили предупреждение о возможной эвакуации. Из-за пожара власти частично эвакуировали заключенных из окружной тюрьмы. На кадры попал выброс плазмы с поверхности Солнца. Его сняли ученые лаборатории солнечной астрономии Института космических исследований РАН. По размерам этот выброс значительно крупнее Земли. На коротком видео видно, как с Солнца идет выброс темного вещества, которое потом рассеивается около звезды. Астрономы описали это явление, цитата, как «очень редкое, красивое и даже немного жутковатое». Как пишут ученые, в центре диска Солнца сформировалась призрачная структура выраженного черного цвета, которая потом рассеялась в космическом пространстве. Это были главные новости к данному часу. Оставайтесь на нашем канале, подписывайтесь, ставьте лайки, а также подписывайтесь на наш телеграм-канал. Мы дублируем там все выпуски, в том числе для удобства в аудиоформате. И главное, берегите себя.